чувствуется. Сейчас ты очень важен. Нам нужно найти максимально отличный момент в этом сете. И вышел другой вышел, и сидящие на нем доносят мир свой, и чтобы убивали друг друга, и дали ему большую ночь. Война. Война. Я взглянула, и вот конь бледный, и на нем всадник, которому имя смерть, и я следовал за ним. Я взглянула, и вот конь боровой, и на нем всадник, имеющий меру в руке своей. And just not till I can get my satisfaction. Push me, and then just touch me till I can get my satisfaction. И вот конь белый, и на нем всадник, имеющий лук. И дан был ему венец, и вышел он как победоносный, и чтобы победить. И тебя вылечит. Жизнь, что это с тобой? Это чума. Как думаешь, она заразна? Не думаю. Вот это поворот! А сейчас подпеваем, если слышим знакомые звуки. Why
What does the clock say?